Дякую, що залишатися з нами. на Телеканалі Київ продовжується програма громадська приймальня. Маємо з вами четвер, сьоми серпня. Ну до осінь залишається зовсім мало часу. Хоча насправді сьогодні не будемо говорити про осінь. Хоча з іншого боку, те про що будемо говорити, часто називають ну таким хорошим словом, як золота осінь жінки. От що треба зробити, щоб вона була дійсно золотою, сьогодні теж поговоримо. Ну що буде вже говорити насправді про що конкретно говоримо. А всі ми знаємо, що як правило, клімакс починається, коли жінка досягає 45-річного віку. Цей час прийнято вважати першим дзвінком приходу старості, але на жаль доводиться зустрічатися із раннім візитом клімаксу. Що таке клімакс? Сьогодні нагадаємо, як жити повноцінним життям за мить поради лікаря. Сьогодні у нас у студії Наталія Волкова, завідувача жіноча консультація Центральної районної поліклініки Печерського району міста Києва, 223-09-71. шановні чи давно не піднімали таку подібну тему. А я пам'ятаю, що часто ви телефонуєте, тому до вас звертаюся. Вже телефонуєте. Нас ще попереду третій блок. Не матимемо часу просто всіх вас стигнути проконсультувати. Тому прошу 223-09-71. Наталія Юрівна. Я рада вас вітати. Доброго дня. Доброго, доброго, дякую, доброго. що сьогодні прийшли. Поговорити насправді про досить важливу тему. Я отам вот сказала, що ну. Так звикли традиційно, хоча я насправді не хотіла, щоб всі пов'язували таке зміни в організмі жінки і такий клімактеричний період пов'язували зі старістю. І ну я розумію, чому так звикли ще з радянських часів. Напевно, що це там переважно були жінки за 50, можливо, навіть 55 років. Хоча зараз от бачимо випадки різні бувають. Інформація, статистика, яка є і в 45 буває, і в 40. Mm. рідко, але теж трапляється на привки вже. Але це. Ну, навіть якщо це говорить, що це таке наближення до старості, але і цей період має бути щасливим. Ну не вже цей період має стати якимось я не знаю, таким, що зіпсує все життя. Для того щоб не зіпсувалося життя в цей період, насправді в всьому світі вже використовують певні препарати, які допомагають цих питанням. Ми про них теж сьогодні з вами говоримо. А я хочу у вас, от відбуваються дійсно певні зміни. От, назвіть, можливо, якісь такі періоди жіночої вікової на всіх дівчатка, там підлітки, а і вже до періоду, коли дійсно жінка вступає в період такої пауза? Что это за периоды? Какие важные периоды для каждого из нас? Ну, Периода женщин очень много, и они все для нее имеют решающее значение. Начиная с внутриутробного развития, когда закладывается девочка, это уже очень важный период для того, как она будет жить эту жизнь, какие у нее будут яичники, будет ли она давать потомство, и как долго она проживет, и проживет ли она здоровой и счастливой. Так? То есть, если рассматривать в таком контексте, так, то вся жизнь идет профилактика старости. Так, вся жизнь. Но элегантный возраст, так сейчас называют климакс о, в европейских о, странах, думаю, это женщина элегантного возраста, то есть это возраст раскрытия ее самых важных, ее профессиональных качеств, самый лучший период ее социальной активности, и в этом периоде она будет жить 30, 40, 50% своей жизни. То есть практически половину жизни она живет вот в этом элегантном возрасте. Красиво. Основная причина угу. этого элегантного возраста перестают работать яичники. Угу. Есть определенный запас в каждом... Женщина рождается с двумя яичниками. В каждом яичнике есть определенный запас фолликулов. Это те маленькие яйцеклетки, которым либо суждено стать ребеночком, либо не суждено стать. Вот от того, сколько их там и как женщина распорядится ими за всю свою жизнь, и будет зависеть, когда она вступит в этот период угасания, так, І як довго вона буде в цьому періоді знаходитися. Так, Поэтому вся життя це профілактика, часті огляду yeah. гінеколога, ніхто ще не відміняє. Ну, yeah. Коли я чую, що я там 10 років тому була, то часті раз на рік – для, для багатьох часті, хоча теж не хотілося б, щоб так було. І тому профілактика будь-яких захворювань, особливо жіночок, це дуже ita... профілактика. Так? От коли ви порадили, ну, хоча я знову ж таки розумію, що в 40. в 42 и 43, но если женщина там 10 лет действительно, не видела лекаря, и в 40, ей 45, например. Это женщины, к сожалению, наши женщины. Мне очень жалко наших женщин, которым всегда не хватает времени на себя. Она отдается полностью семье, она отдается полностью детям, она отдается полностью на работе, и о себе, по любимой она уже полностью забывает и тогда когда приходит уже вот эта старость на нее наваливаются все те проблемы которые она не решала всю свою жизнь и конечно вот в этой ситуации женщина оказывается очень и очень сложно ставить как это профилактику на уже отжившие туфли уже поздно да? О, когда это завжди метафоричный лентный вид лучше, на лучше на ставить застрение. профилактику на новые туфли и вот тогда ты проживешь долго и счастливо и эти туфли ты будешь будешь носить еще очень и очень долго и получать от этого удовольствие. Именно поэтому профилактика mm -hmm. любого старения любого так сейчас уже в принципе этот термин старение даже не стоит уже употреблять потому как есть способы отодвинуть этот период на очень и очень многие годы даже десятилетия так? то есть женщина в 45 50 mm -hmm. 55 может выглядеть настолько прекрасно что многие 30-летние женщине позавидуют тому как она выглядит а это а правда, это такие женки, того. Дивися, да? то есть это говорит о том что эта женщина очень правильно жила в своей жизни так она делала то что хорошо для для ее организма. Она берегла свой организм. И это очень и очень правильно. Так? Можно много работать. Это замечательно, это прекрасно. Сейчас гиподинамия – это бич нашего века. Так? Люди не двигаются отсюда, имеют очень много проблем. И такие остеопороз, но об этом мы поговорим дальше. Так. А основная задача наших женщин – не, не, мало двигаться, много двигаться, быть активной по жизни. Так? И вот тогда она профилактирует очень многие вещи. Так, у да. нас едет да? зоня, и сейчас послушаем, продолжим. Да. прошлого в эфире. Доброго дня. Доброго дня. У мене два питання. Перше, чи не настане клімакс раніше, якщо 10 років більше користуватися ральними контрацептивами? І друге, який які механізм дії уральних контрацептивів? Чи це не абортивний метод? Uh -huh. Чи відбувається запліднення ці клітини? І якщо так, то які є методи, коли не допускаєте запліднення? Боже, вы такие профессиональные запитатели. очень хороший вопрос. Дякую, мы и, далее кстати... чекаем. 223 09 okay. Аж и к, этой, к нашей сегодняшней теме ваш вопрос имеет самое прямое так? отношение. Uh -huh. Прием контрацептивов 5-10 лет отодвигает вашу старость на 5-10 лет. Это уже сейчас новые данные. Причина, как вы сказали, в чем механизм действия контрацептивов? Они отправляют яичники в отпуск. Яичники угу. отдыхают. Изберегается тот фолликулярный аппарат, который у нас расходуется каждый месяц. То есть каждый месяц выходит яйцеклетка. Либо она становится ребеночком, либо она не становится ребеночком и выходит. Да? Так вот, прием контрацептивов это сберегание вашего репродуктивного аппарата. Да? Временное сберегание. Когда вам нужно будет. Так вы вирішите прекратить прийом препарата, вы можете забеременеть в первый, второй, в третій місяць. І так происходит практически у 90-99%. Да, абсолютно те, що Коли я телефонувала дівчинка, яка говорила, що теж користувалася довгий uh -huh. час контрацептивами, там рік чи два, а після того вирішила завагітніти, вагітні, uh -huh. залишили и перестали користуватися, і вже рік не може бути завагітніти. За эти це... за год, за два за три могли произойти очень много зміни, всяких других змененьких. Да. женщины, которые беременели там, от каждого взгляда, и вдруг наступает период, что она перестает 2-3 года беременеть. Так? То есть что-то с ней произошло, не принимая гормональные контрацептивы. Так, так и в том случае, о котором мы сейчас говорим. Так что прием гормональных контрацептивов, основной механизм действия какого? Отправление в отпуск яичников профилактирует наступление старости. Там еще другая часть была. Помните, так? Чи не есть контрацептивы, как абортивные засоби? Нет, конечно же нет. Что, за... Там нечего оплодотворять. Яйцеклетка не выходит. Оплодотворять нечего. Не переживай, я так да. разумею, что это То есть это метод, сидишь? который даже церковь уже разрешает, так, это метод, который не сопровождается убийством. Убивать нечего, ничего не выходит. Чтобы знал. я так, надеюсь, что я ответила доз... на ваш вопрос. Да, вы вот очень дословно, да. правда? Я думаю, mm -hmm. что это не только интересовало эту дозвонючку, эти, до два запитания. У нас есть mm -hmm. еще дозвонючка, прошу. Алло, добрий день. Говоріть, будь ласка. Е, мені 51 рік. Скажіть, будь ласка, в мене, напевно, я не знаю, почався клімакс. У мене два місяці не було місячних. Я дуже поправилася. А тепер вони йдуть кожного місяця в одне і те саме число. І в мене дуже груди болять. Перед тим, навіть за 2-3 тижні починають груди боліти в мене. Так, ну, так да. Давайте, Вы да сейчас зарисовали абсолютно так. типичную картину наступления климакса. Это какая Пояснить, картина да. бывает практически у ну, 80% женщин. Да? То есть вы вступили в на первую ступень. То есть климакс в переводе с греческого обозначает ступень. Так, так вот эти ступени. Вы сейчас на первой ступени, когда уходит первый гормон, это прогестерон, тот, который блокирует чрезмерное разрастание, которое вызывает вызывается эстрогеном. Когда полностью прекратятся месячные, это наступает вторая ступень, уходит эстрогены. Так вот сейчас, когда вы находитесь на первом этапе, у вас будет нарушение менструального цикла, либо месячных нет, либо потом начинается обильное кровотечение. Именно этот период вы должны очень часто посещать гинеколога, потому как именно в этот период у вас машина несется на большой скорости и отсутствуют тормоза. Так? Вам все профилактировать надо тщательно, под тщательным контролем гинеколога. Так. Поэтому я вам не очень советую подойти. Все да. все Это абсолютная норма. Это так бывает и бывает так очень а часто. А ты что, погладшила, Инка, кажется, там, какие-то боли там, Она груди. на первой стадии. Это Она пишет. на первой стадии. Начинают уходить гормоны. Потихонечку яичники начинают уходить на отдых. У mm -hmm. нас не только яичники вырабатывают женские гормоны, а еще и жировая ткань. Тогда, когда яичники уменьшаются, mm -hmm. где-то что-то должно прибавляться. Жировая ткань берет на себя функцию яичников. Для того, чтобы восполнить тот гормон, которого нет в яичниках, жировая ткань начинает увеличиваться в размерах. Из очень тоненькой становится толстой для того, чтобы каким-то образом компенсировать это. Но этого а это тоже можно уникнуть, я так понимаю. Безусловно. Потому что есть гормоны, это и терапия, надо правда? делать. Да, именно это и вот, надо дивиться, делать. Наталья Юрьевна, а когда коли... Навіть якщо жінка так. часто звертається до лі... ну, часто знову ж таки на голову, що це мається налазить там раз на рік. А, якщо вона зрозуміла, що подібні такі якісь симптоми, хоча ми знаємо, слухайте, симптомів щодо клімаксу, не я знаю, сотні дають. І роздратованість так, там да, потовиділення більш не таке, як раніше, було ще, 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 ще. Там знову ж таки такий збуди в програмі, як то всі правда. А змінення. коли можна починати жінці, ну щоб вона звернулася до лікаря, і щоб не було такого, коли як ви. Дуже красиво, ти значить, що жирові, тоді просто журві всі ці а, шари вони виконують роль того гормону, який завершують свою діяльність, я так розумію. І Щоб цього не було. Є гормональна замісна терапія. Її коли можна починати приймати вже? Кактулька з'являються первої ластички. Так, як да. тільки починає uh -huh. укарачуватися. Менструальный цикл. Mm -hmm. Это говорит о том, что вы вступили на первую ступень. То есть, если обычно у женщины менструальный цикл, это там приходит месячные через 30-32 дня, а тут вдруг у вас стали месячные 27 дней, потом 2, через 24 дня, потом через 21 день, и вот... На именно этом этапе вы должны посетить гинеколога. Именно на этом этапе вам гинеколог посоветует принимать либо фитоэстрогены, либо уже перейти на заместительную гормональную терапию. Сейчас достаточно много средств для профилактики элегантного, осложнений элегантного возраста. Так? И, ну, просто полюбите себя. Полюбите себя и придите к гинекологу. Но первая, самая основная профилактика – это изменение способа жизни. Наши женщины очень много времени уделяют работе так. и очень мало времени уделяют себе. Стресс ⁇ это первый фактор, который буквально выжигает яйцеклетки в яичниках. Так? Убрать стрессы. Так? Конечно, чтобы переселиться на какую-то Луну так, это невозможно. И и городе, и все ликари, надо адаптироваться к этим стрессам. Mm. Надо адаптироваться. Так можно поработать с психологами, они вам mm -hmm. расскажут, что надо делать для того, чтобы не так бурно реагировать на то, что происходит. Вместо того, чтобы сидеть вечером, смотреть телевизор, пройдитесь, прогуляйтесь. По набережной, в парке где-то, по берегу Днепра, поплавайте. Так. Активность, активность и активность. Так, и тогда у вас не будет очень многих проблем. Между прочим, у нас наших женщин патологический климакс где-то у 75%. В странах азиатских, так, это Япония, угу. это Таиланд, это Малайзия, у них климакс, у женщин, вот такое клиническое выявление климакса угу. отмечается у 10-15% всего лишь. У остальных они не замечают, так, когда этот климакс наступает. Оризнайте. Да. От чего это зависит? От того, что мы не умеем реагировать на стресс. Так? У нас неправильно, вот наше воспитание, к сожалению, да, мы очень бурно реагируем на любые проявления стресса. Так? Мы сразу кидаемся на амбразуру закрывать эти стрессы, а на самом деле нам нужно воспринимать их по-другому. Много отдыхать, много спать. Сон – это самый лучший, лучше и лекарство, и самый лучший косметолог для женщин, которые входят вот в этот период. Так? Санаторное лечение. «Ну, полюбите себя в конце концов, ну, посещайте театры, концерты, слушайте хорошую музыку, гуляйте в парках, гуляйте в лесу, собирайте грибы». Двигайтесь и получайте от этого позитивные эмоции, и вы профилактируете очень многие болезни. Так, вы и вполне возможно, что вы профилактируете сам климакс, который у вас будет с этим приливами. То есть то, что он нарушает, так как мы сейчас О, говорим, значили, жизни. и э, напочатку я сказала, что выяскала, то пригадаем у вас потому что цей раз, важко, так, по... и как раз оговорено, дуже важке насправді. Так, это самая высокая заболеваемость во всем мире острой, практически переломы. Женщины, к сожалению, в зоне риска, потому как именно губчатое вещество костей, а это в позвонках, это в пяточная кость, это шейка бедра, это все губчатые кости. У женщин они напрямую завязаны на эстрогены. Как только уходят эстрогены, женщины являются очень уязвимыми по переломам вот в этих вот местах. Да? А перелом шейки бедра, это ну, одна треть вообще не могут за собой ухаживать. Так? Половина умирает в течение первых шести месяцев после этих переломов. Так? Остальные 50% просто не могут самостоятельно передвигаться. Вот это профилактировать, именно это профилактировать, не приливы лечить, а именно профилактировать остеопороз и предназначена ост заместительная гормональная mm -hmm. терапия для того, чтобы жизнь свою прожить активно и самой за собой, за, собой ухаживать всю оставшуюся жизнь, и даже в глубокой старости нужно принимать заместительную гормональную терапию, как только появились то -то первые ласточки. Заместительная гормональная терапия, это не означает, что это там а, а, борьба лишь с какими-то такими станами, которые бачать оточивающие. Ну, я имею в виду то, что вы знаете. Это не борьба, это, она как раз... Это комплексный да, подход, это да, комплексная да, да, поддержка женщины для того, чтобы она ну, продолжала жить полноценным життям. Именно качественно. Чтобы життя, она так? могла жить качественно. Вот именно для этого направлена заместительная гормональная терапия. Если женщина не будет ее принимать, да, конечно, с ней ничего не случится, но в течение первого года наступления климакса она превращается в бабушку, потому что каждая клетка женского организма очень зовет эстрогены. Каждой клетке нужен эстроген. Без этого женская система не может работать. Если эстроген не поступает, клетки начинают атрофироваться и отмирать. И начинают символизировать каждый орган, каждая клеточка, символизировать о том, что она находится в неблагоприятных условиях. Женщина разваливается по кусочкам. Ой, От... у нас идут звонивать Прошу, был в эфире. Алло, добрый день. Добрый, добрый день. Мне 58 лет, и климакс наступил в 54 года. Уже минул первый этап, второй этап, и мне кажется, наступил третий этап приливы. Приливы, которые тривают долго, часто, и, конечно, сильное потовыделение. И скажите, пожалуйста, какие препараты можно при этом использовать? Ну, препараты, именно препараты я вам не назову. Вам обязательно нужно посетить гинеколога. Конечно, 4 года уже отсутствия месячных, это вы очень долго ждали. Если бы еще подождали еще 2 года, то есть после 6 лет менопаузы уже Нельзя принимать заместительную Не гормональную можно. терапию. Не Вот я хотела да. У вас, еще Да. Так, можно. Это идет как раз, если мы упускаем это вот окно терапевтических возможностей, то в дальнейшем мы уже можем нанести только вред этой заместительной гормональной терапии, потому что те сосуды, которые уже подверглись атеросклеротическим вот бляшкам, их восстановить уже будет невозможно. И на вот этом фоне, если мы назначим заместительную гормональную терапию, мы увеличиваем риск сердечно-сосудистых заболеваний, то есть и инсульты и так далее. Вам долго сидеть не надо, больше, и так вы очень много упустили. Посетите гинеколога, и он вам назначит препараты, вам можно помочь и есть чем помочь. Так, Посетите гинеколога, и он назначит вам обязательно эти препараты. Наталья Юрьевна, а скажите, ну, вы знаете, что да. после 6 лет, если да. женщина в этом периоде, не можно выкрутить, ну, не бажано да. да. можно выкрутить эту терапию гормональную заместную. А скажите, а как долго не требовалось использовать? Это постоянно, как этот период тревая? Жизни, вот, ну Сейчас слушаешь, женок там, 4 роки говори, там, ну Как по сейчас говорят на мировых конгрессах, так заканчивают прием заместительной гормональной терапии за день до смерти. Женщина, которая начала принимать заместительную гормональную терапию, она ее уже не хочет бросать принимать. А -а. Она прекрасно видит разницу между собой и ее сверстницами, которые не принимают заместительную гормональную терапию. И эта разница ей нравится. Она не будет прекращать прием а -а -а. заместительной гормональной терапии, потому что она на ней себя прекрасно чувствует. У нас идут звонки. Прошу, вы в эфире. Алло. Говори, будь ласка, вы в эфире. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, мне в прошлом году я удалила операция экстерпация матки с придатками. И врач рекомендовал мне не заместительную гормональную терапию, а сагинит или сагитин, я сейчас не помню. Вот год прошел, а теперь мне врач предлагает пластырь клеить. Угу. Если в этом теперь потреба, я скажу. Да, конечно. Потому обязательно. что вроде бы как бы год не было заместительной терапии, так. а сейчас через год. Меня интересует Было бы очень хорошо, если вы этот пластырь начали наклеивать с самого начала. Это эстроген, замещающий пластырь, так? то есть есть заместительная гормональная терапия в разных вариантах. Пластырь – это эстроген содержащий, а шо, который пластырь, через кожу. Бигулки, крапли. Да, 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 и кремы. Кремы, да. которые на животик мазать. Но это можно только женщинам, у которых нет матки. Так, потому что mm -hmm. при наличии матки нужно обязательно второй компонент заместительной гормональной терапии. Так вот, вам пластырь как раз все можно, можно и даже нужно делать. Если только год прошел, это еще не так страшно. Я так понимаю, вы потому сейчас и задумались о заместительной гормональной терапии, потому как появились те симптомы, которые вы уже связываете именно с отсутствием эстрогенов. Так? То есть обязательно надо принимать, и пластырь для вас это самое хорошее решение. Так, ну дзиньок, якщо є, ми приймемо, хоча вже час вичерпано. Якщо ні, Наталія Юрійовна, ну ви знаєте, я вас завжди рада бачити. Дякую вам за такі метафоричні якісь певні порівняння, тому що ну, вони цікаві і вони для кожної з нас жінки, вони наочно показують ситуацію насправді. Особливо те, що ви зазначили, що профілактику треба ставити на нові туплі, це так. дуже актуально, особливо напередодні осені. Я сподіваюся, що, можливо, десь вам трошки підняли настрій. Будьте уважними, всі дівчата, жінки, всіх всі панянки, будьте уважними до свого до здоров'ячка. Вам дуже сьогодні дякую. Спасибо. Будьте також здорові до зустрічі. Спасибо. Наталія Волкова, завідувача жіночої консультації центральної районної поліклініки, Печерського району міста Києва. гостем нашої студії у третьому блоці. Ми переходимо теж до важливих корисних порад і будуть поради споживачам. Сьогодні зокрема, поговоримо про дизайн кухні, стилі яких нині оформлюють кухні. Не перемикайте.